хочу вам рассказать про преобразование гортензий. Смотрите, вот это голубая гортензия, практически голубая. Но попадаются совершенно розовые цветки. В прошлом году эта гортензия была абсолютно розовая. Абсолютно розовая. А в этом году преобладают голубые цветы. Вот такое чудо. Сейчас я вам сниму эту же гортензию, но в розовом цвете. Вот смотрите, этот же сорт гортензии только в другом месте нашего двора посажена. Она более на солнечном месте. И по ту гортензию, под голубую, мы сыпали, подсыпали. Пепел от манга, с мангала, от камина. И она стала в этом году удивительно голубая. А, этого, а под эту не, не подсыпали пепел. И вот что получилось. У нас как интересно. Это касается всех голубых гортензий. Всех. Она может быть розовая, а может голубая.